Всем привет, друзья! Ну что, сегодня такое долгожданное многими видео из серии «На море на поезде». В этом году мы пока снимали только одно видео на эту тему, причем уже довольно давно, в январе, где мы рассказывали, когда мы отправляемся в это наше летнее морское путешествие, куда мы отправляемся, и рассказывали о том, что забронировали жилье. И вот сегодня выходит только второе видео, дальше уже они будут выходить, конечно же, почаще, потому что времени осталось не так много. Понятно, что январь это только начался Новый год, да, понятно, что времени было до поездки еще очень много. Были заняты другими делами, ездили в Питер, ездили в Москву, все видео есть на канале, надеюсь, вы видели все эти видео. Если не видели, обязательно посмотрите, там также была многими любимая поездочка на поезде, и в Питер, из Питера, и в Москву, и с Москвы, так что смотрите. Но сейчас будут, конечно же, влоги из нашей обычной жизни, и обязательно будем больше снимать про подготовку к морю, к нашему. И сегодня наша с вами тема будет заключаться в том, сколько мы планируем потратить в этом году на нашу поездку на море на поезде. В прошлом году снимала похожие видео, и сейчас, когда подсчитывала, прежде чем начать записывать это видео, была не очень приятно удивлена тем, как немножечко все подросло. Вот, кто-то, может быть, в том году видел, сколько мы планировали закладывать видео, не знаю, может быть, вы впервые на нашем канале. Но, в общем, сейчас расскажу вам, что мы планируем в этом году. Для тех, кто впервые на нашем канале, рассказываю, что мы всегда ездим на море в августе. И 10-й год подряд в этом году мы едем в Витязево. Предыдущие 9 лет мы также отдыхали в Анапе, в Витязево. 1 год в самой Анапе, 8 в Витязево. В этом году мы планировали поехать, может быть, сменить место и поехать в Лазаревское. Думали, может быть, в июне посетить Витязево, впервые сменить месяц для себя, да, и посетить новое еще место. Но так как у нас старший сын заканчивает школу, у него в июне выпускные, последний звонок. В июне в этом году никуда не едем. В этом году решили сделать юбилейный, заключительный 10-й сезон в Витязево. В следующем году будем менять направление. Да, у многих сейчас сразу могут возникнуть вопросы по поводу ситуации, которая происходит там сейчас с мазутом, но я также уже рассказывала, что для нас поездки на море это не только ради моря, и если вдруг так получится, что все-таки покупаться там нам не удастся в море в этом году, мы не сильно расстраиваемся, потому что для нас море это в принципе, это солнце, это погода, это сама себе атмосфера вот этого вечернего променада, это какие-то поездки куда-то, это аквапарки, это то, чего мы здесь при всем нашем желании не сможем получить. Поэтому, да, немножечко будет грустно, если все-таки не удастся покупаться в море совсем. Но это не наша основная цель. То есть мы на море не только ради моря едем. Так что так, ну, в общем, мы ездим мы всегда в августе, едем в этом году так же, как и всегда, в Витязево, едем на поезде, поезд 293, Мурманск, Анапа, добираться 50 часов от нас, ну, каждый год немножечко меняется, здесь время 48-50, вот, обычно в этом промежутке где-то, в один год 48 часов едем, во второй 49, в третий 50, потом снова 48, как-то так. Едем плацкартом, но все это немножечко дальше, Хотя мы с вами как раз и начинаем с билетов, ребята. Первое, значит, билеты. В прошлом году мы потратили, я сейчас нашла информацию, на билеты 43 тысячи рублей. Мы едем семьей из 4 человек, нас 4, я, муж и 2 наших детей. Один из детей подходит в категорию детей с 10 до 17 лет, второй в категорию детей с 5 до 10 лет. И в прошлом году на билеты туда и обратно в плацкарте у нас ушло 43 тысячи рублей. В этом году ориентировочно стоимость билетов у нас составит 46 тысяч рублей. Билеты, кстати, будем покупать уже в мае, и обязательно видео на эту тему тоже будет. Между прочим, мы следим по поводу того, как сейчас раскупаются билеты. И знаете, видно прям, что многие испугались. Билеты купить попроще, чем обычно, но тем не менее билеты до Анапы разбираются. Мы едем на поезде до Анапы, с Анапы до Витязева уже добираемся на трансфере. И вот продажу билетов, я думаю, многие знают, открывают в 8:00 утра. Если в предыдущие года, там, 8:05 уже, как бы, если ты не успел купить билеты, то шансы их купить уже были крайне малы, то в этом году нет. Шансы купить и есть, даже там и вечером на твою дату. Единственное, что нижние места, конечно, уходят побыстрее, но в целом поспокойнее. В этом году хотя бы с билетами поспокойнее. Так что уходит у нас на билеты 46 тысяч рублей в этом году. Если, конечно, не будет очередного поднятия цен, но я думаю, что тем более в связи со сложившейся ситуацией, надеюсь, что его не будет.
Ездим в плацкарте. Почему в плацкарте? Тоже уже отвечала, но я говорю, если вы впервые у нас здесь или, может быть, пропустили какие-то ролики, стримы наши, кстати, да, заходите на стримы к нам. Еще в ютубчике проходят стримы у нас как минимум 1 раз в неделю и 2 даже бывает. В общем, купе у нас стоит примерно в 2 раза дороже, но мы всегда ездим большой компанией, с нами как минимум родители, друзья, и смысла закрываться, сидеть вчетвером за закрытыми дверями вообще никакого не вижу. Переплачивать за это в 2 раза больше денег. Мы едем в плацкарте, у нас, как правило, сбоку от нас наши люди, с другого боку от нас наши люди, и на боковушках тоже наши люди. Поэтому мы не видим смысла в этом переплачивать. Кто-то, я знаю, ездит только в купе, это выбор каждого. Вообще ничего не хочу сказать по этому поводу. У каждого свои, да, вопросы, запросы и так далее. Мы всегда ездим в плацкарте. Так, с билетами вроде разобрались. Пишите, кстати, сразу в комментариях, сколько вы тратите на билеты на свою поездочку на море. Так, второе, дальше. На что нам потребуются деньги? Это продукты в поезд. Продукты в поезд. Мы всегда на первый день в поездку готовим готовую еду. Мы всегда жарим много-много картошки, жарим котлетки, варим макарошки или спагетти. То есть на первый день мы выезжаем с утра, и на первый день мы полностью берем себе и обед, и ужин из дома. Все у нас в контейнерах. И первый день довольно комфортно. Мы обедаем и ужинаем как дома. Продукты никакие не портятся за этот первый день. Все отлично. На второй день, конечно же, мы берем там и огурчики, помидорчики, колбаску, сырочек, там паштет, вермишельки быстрого приготовления, пюрешки. В общем, всякие вкусняшки к чаю. Ну, в общем, в прошлом году где-то около, наверное, 4000 рублей, точно не помню, но около 4000 рублей у нас ушло на продукты в поезд. Но нам всего всегда хватает, когда мы едем на море, нам всегда всего хватает. Более того, даже что-то бывает и остается. Кстати, рекомендую, если будете брать колбаску, берите лучше всего сырокопченую. Она 2 суток в поезде чувствует себя вообще абсолютно прекрасно и никогда не портится, и все с ней отлично. Потому что та же вареная, я вот не уверена, что она переживет такую поездку. Может быть, а может быть и нет. Мы всегда берем сырокопченую. У нас есть также на канале видео, где мы собирали продуктовую сумку в поезд в том году, в позатом году. В этом тоже обязательно будет, но пока рановато. Пока рановато. В общем, 4000 рублей примерно у нас уходит на продукты, чтобы в поезд взять с собой в дорогу. Также, конечно, мы закладываем деньги на покупки на станциях. Да? Мы едем на поезде, выходим, где-то начинает становиться теплее, где-то хочется скушать мороженку, взять ледяную какую-нибудь кока-колку. Ну, пару тысяч рублей буквально мы закладываем на то, что если в дороге захочется мороженого, холодного лимонадика, что-то такое. Продукты не приходится нам докупать. У нас, в принципе, всегда все есть. На обратном пути, может быть, приходится, на пути туда нет. Только если что-то холодненькое. Поэтому пару тысяч рублей вполне достаточно. И причем не всегда мы их тратим. Бывает, мы и 1000 тратим, бывает и 500 рублей тратим. По-разному. Ну, пару тысяч рублей закладываем на то, чтобы если бы что-то прикупить. Дальше. Приехали мы с вами в Анапу. Нам нужно добраться до Витязева. Нам нужно что? Трансфер, естественно. Можно добраться просто на автобусе, можно на такси. Но так как мы ездим в большой компании, мы обычно ездим на... типа микроавтобус, короче, скажем так. Там прям не микроавтобус, но, короче, минивэн, вот. Минивэн вспомнила. Вот, в этом году, опять же, мы поедем в наш любимый отель «Семь морей». Мы об этом уже рассказывали у нас на канале. И у нас есть видеообзоры этого отеля. Также можете посмотреть, если хотите. И здесь у них трансфер, то есть до них бесплатный. То есть мы приедем, нас уже будет встречать трансфер на вокзале, и доберемся мы до Витязева бесплатно. Когда вы выезжаете, вы уже добираетесь за свои деньги, но по ценам прошлого года, скажу, такой же минивэн мы за 1200 рублей брали. И ехали мы восьмером, что, в принципе, я считаю, довольно приемлемо, довольно комфортно по цене. Да? И очень удобненько, не надо ждать 2 машины, 2 такси. Одна приехала, другая не приехала, друг за другом что-то ехать. Мы едем все в одной машине, нам всем классно, комфортно. И 1200, в принципе, довольно приемлемая цена. В прошлом году мы платили за трансфер в 2 стороны, потому что мы отдыхали в другом отеле, в наш любимый мы не успели забронировать. До этого в Семь морей мы еще 2 года отдыхали. И в том году не успели у них забронировать, поэтому отдыхали в другом месте, платили за трансфер сами. В этом году у нас встречают, трансфер у нас бесплатный. Обратно 1200 рублей. Но, опять же, если вы едете, допустим, вчетвером, вы можете поехать на такси, там даже за 500 рублей доехать. Так, дальше, жилье.
Жилье – это прям такая, знаете, глобальная, огромная тема, потому что жилье – это прям, там разброс цен колоссальный, просто колоссальный, друзья. Можно вчетвером снять жилье и за 10 тысяч, допустим, на 10 дней. Ну, мы в этом году едем, получается, у нас 12 дней, 11 ночей. Да, но если, скажем, на примере 10 дней, то можно снять и за 10 тысяч рублей на четверых, а можно и за 250 тысяч рублей. То есть все очень зависит от ваших запросов. У нас запросы, не скажу, что прям какие-то супер-пупер вау. Для нас важно, чтобы до моря было не сильно далеко. Если там километров пути, это, в принципе, для нас довольно комфортно. Знаю людей, которым надо так, чтобы вот ты вышел с отеля и сразу ногой вступил в море. Мы не такие. Для нас километр это, в принципе, вполне нормально. Мы в этом отеле отдыхали уже, поэтому... 3 года мы отдыхали. Поэтому знаем, как оттуда идти, куда идти. Там есть 3 дороги. И, в общем, для нас это довольно комфортное расстояние там, где будем мы отдыхать. Вот расстояние до моря – это первое. Второе, что для нас очень важно, это чтобы были собственные санузелы и душевая. Естественно, общие вообще никак не рассматриваются. И третий моментик – это чтобы обязательно был бассейн. Это прям обязательно, это прям пунктик у нас. Когда мы поехали впервые в Анапу, мы как-то не задумывались об этом и сняли жилье без бассейна. И получилось так, что мы приехали, сразу же с поезда все жаришка, заселились в отель, побежали на море, а море было только после шторма. Его убирали, сказали, ближайшие пару дней еще купаться будет нельзя. Там стояла невероятная просто вонь, простите меня, метров за 100 до моря уже чувствовался этот запах, мы шли, не понимали, что такое, и в итоге... В море не покупаться, бассейна нет, что делать? Мы пошли в аквапарк. Но аквапарк тоже удовольствие такое не из дешевых, на семью нужно примерно 10 тысяч рублей, и каждый день как бы, не находишься, да. И, соответственно, с тех пор для меня прям такой пунктик, чтобы обязательно был бассейн. Все-таки это море, это разные возможные погодные условия, да, мало ли что там может быть, поэтому бассейн нужен всегда. Это совершенно не означает, что мы целыми днями сидим в бассейне, но он нужен всегда. Чтобы, если на море не искупаться, можно было искупаться там. Да и вообще очень круто с утра пойти, да, окунуться в бассейн перед сном, вечером. Это прям класс. В общем, жилье в этом году у нас получается за 12 дней, 11 ночей, 66 тысяч рублей. Про жилье я уже рассказывала. Также я говорю, обзор у нас есть на канале. Можете посмотреть отель, если вас интересует. А так, в целом, я говорю, разброс цен очень большой. Мы рассказываем только про наш, да, конкретный отпуск, что и сколько планируем мы. Так, ну все, до моря доехали, в пути покушали, все, до отеля добрались, заселились. Дальше, конечно же, у нас есть такие ежедневные расходы, как просто элементарное питание, да. Ну, кушать никто не отменял, кушать нужно всегда. На питание мы в среднем закладываем где-то 4000 рублей в день. Бывает в какой-то день даже чуть меньше, в какой-то день чуть больше. Ну, если мы, допустим, возьмем в среднем 4000 рублей, за 12 дней это получается 48 тысяч рублей на питание. Ну и плюс к этому 10 тысяч мы с вами возьмем на всякие коктейльчики и мороженое. Коктейльчики, это я имею в виду безалкогольные коктейльчики, когда мы там, бывает, идем гуляем, покупаем мохито безалкогольное, голубую лагуну безалкогольную, мороженка всякое разное, но это же юг, это же жаришка, куда же без мороженого. Ну и вот 48 и 10, 58 тысяч рублей. Это чтобы вы были и сытыми, то есть мы, чтобы мы были и сытыми, и вкусняшки, и попитыми, короче, вы поняли. В общем, 48 тысяч на еду, 10 тысяч мороженое, коктейль, плюс-минус суммы, естественно, примерно, где-то чуть больше, где-то чуть меньше, скажем так, 60 тысяч рублей нам вполне достаточно. Также у кого-то обязательно в ежедневные расходы входят, допустим, лежаки на пляже. Не знаю, конечно, в этом году как будет с лежаками на пляже, вообще с отдыхом на пляже. Но в целом не упомянуть их тоже нельзя. Лежаки на пляже в том году, когда мы были в Витязево, были 400 рублей в сутки. На неделю можно было взять лежак за 2000 рублей. То есть на 2 недели, если в среднем люди ездят на море на 10-14 дней, это такой самый средний параметр, да. Кто-то, конечно, ездит на 3 недели, кто-то на все лето ездит, кто-то там на неделю, но в основном большая часть отдыхает 10-14 дней. То есть на 2 недели, в принципе, за 4000 рублей вы можете снять себе лежак. Вот. Но мы лежаками, в принципе, не пользуемся. Мне на них некомфортно, неудобно, я лучше на песочке. Как-то так. Так, ну что, покушали, пора развлекаться, развлечения.
Мы не любители, ребята, вот знаете, каких-то вот экскурсий, конкретных каких-то познавательных, вот этого всего, да. Да, мы ходим на юге обязательно в аквапарке, да, мы ходим в парке аттракционов, да, мы катаемся на бананах, там, на ватрушках, на море, но как таковые экскурсии мы не посещаем. Здесь, опять же, разброс того, сколько стоит заложить в этот, да, пунктик, очень-очень большой. Все зависит от того, что вы ждете от этого отдыха. Чисто тюленей отдых или какой-то прям активный, все где-то мотаться. Мы, как правило, закладываем где-то 20 тысяч, но это только аквапарк и это парк развлечений. Ну, плюс там бананы, ватрушки, плюшки какие-то, катамараны на море. Ну, пусть это будет 30 тысяч рублей, чтобы еще вот со всеми морскими этими, да, развлечениями. Правда, тоже не знаю, в этом году все ли они будут функционировать, но в этом году хотим еще, если получится, если удастся, на парашюте полетать. Поэтому в этом году закладываем 30 тысяч рублей. И, ну, думаю, что может быть что-то останется. Ну и в принципе, мы экскурсии никогда не посещаем. Если посещаем своим ходом, в этом году, возможно, я уже тоже говорила и на стримах, возможно, посетим и какие-нибудь экскурсии. Если, да, там прям с морем совсем беда будет, может быть, скатаемся куда-нибудь. Так вот, у меня есть тут несколько экскурсий. На примере вам расскажу, чтобы вы понимали о ценах. На цены, правда, прошлого года, но, думаю, не сильно они поднимутся. Вот у меня тут немножко выписано, допустим, Анапа на ладони, да, вот такая прям стандартная экскурсия. Это посещение в Анапе Ласточкиных гнезд, 800 ступеней, Орла и Кипарисово озеро, 1400 рублей стоит эта экскурсия. Но мы в каждую свою поездку на море сами совершаем эту экскурсию буквально рублей за 100. Мы ездим на автобусе, доезжаем до Анапы, там гуляем по набережной и все вот эти достопримечательности посещаем самостоятельно. Поэтому, если рассматривать эту экскурсию, не вижу смысла вам платить почти 1500 рублей за нее. Проще прыгнуть на автобус, доехать до Анапы и пройти это все самостоятельно. Причем большой плюс в самостоятельном посещении экскурсии в том, что вы не будете ограничены во времени. Так как вы будете ограничены, допустим, если вот вы поедете с экскурсионным туром. Там, да, вам тут вышли на 10 минут, тут на 20. А мы прям с утра выезжаем и целый день гуляем по Анапе, по этим достопримечательностям. И никто нас никуда не подгоняет, не торопит. Захотели где-то пошли искупались, захотели посидели, поели мороженку, никто никуда не торопится. Поэтому такая прям экскурсия, которая, мне кажется, ее нужно посетить, но все-таки я за то, что нужно ее посещать самостоятельно. Также вот очень классное место Кипарисово озеро. Тоже экскурсия стоит туда 900 рублей. Но мы опять же ездили туда самостоятельно, своим ходом, на автобусе и потратили на это где-то тоже 100-150 рублей с человека. Не 900, а 100 или 150. Там плюс арендуются на самом озере катамараны. И катамараны стоили 600 рублей полчаса, я не помню, или как. 600 рублей полчаса. Или нет, не час. Час 1000. Ну, мы брали на час, по-моему, уже. В общем, не помню, ну, за 600 рублей можно взять катамаран. В принципе, полчаса там вполне достаточно, чтобы покататься по этому Кипарисовому озеру. Но это, опять же, по вашему желанию, по вашему усмотрению. Мы на Кипарисовом озере были уже неоднократно, нам очень нравится это место. Но, опять же, я говорю, переплачивать такие деньги за экскурсию не вижу смысла. Прыгнул в автобусик, доехал и туси там сколько хочешь. Потому что катамаран тоже, если вы захотите взять, не всегда они свободны, бывает, что приходится их ждать, бывает, приходится ждать довольно долго, и, возможно, ваш экскурсионный автобус уже будет возвращаться обратно, вы так его и не дождетесь. Поэтому как-то так. Также вот есть дельфинарий большой Утриш, 900 рублей трансфер и 1400 вход. В дельфинарии мы сами еще не были, но опять же до Большого Утриша можно добраться самостоятельно и не знаю, стоит ли, то есть здесь 900 рублей трансфер, сам вход 1400, не знаю, стоит ли платить 900 за то, чтобы вас только довезли до туда. Если планируете, думаю, что можно посмотреть варианты, как можно добраться самим, ну, в целях экономии. 1400 вход в дельфинарий был в прошлом году. Также вот есть Абрау-Дюрсо, горное озеро, экскурсия, дегустация вина, музыкальные фонтаны. 1200 плюс 1700 экскурсия с дегустацией. В общем, дегустация там не обязательно. В общем, можно доплачивать это, можно не доплачивать. Просто экскурсия в Абрау-Дюрсо 1200 стоит, чтобы... Ну, просто экскурсия. С дегустацией хотите, там еще плюс посещается там винодельня или что там, в общем, там 1700 нужно доплачивать. Сафари-парк плюс канатная дорога, Геленджик, набережная, 1400 плюс 1800 оплачивается. Аквапарк «Золотая бухта» 7 часов. Самый большой открытый аквапарк России 1400 плюс 2000 рублей. Первая сумма, я напоминаю, это сумма за трансфер. Во многие места можно добраться самостоятельно и сэкономить. Есть у меня еще другие тут экскурсии, но не буду сейчас все перечислять, да.
Повторюсь, мы небольшие любители экскурсий, но, конечно же, я всем обязательно советую «Ласточкины гнезда», вот это Кипарисово озеро обязательно посетить. И это посетить можно своим ходом, не переплачивая огромные-огромные деньги за трансфер. Так, в целом у нас есть видео, если прям интересует экскурсия, у нас есть видео на канале, где в том году, когда мы были в Витязево, мы прямо брали, да, вот, в общем, интервью у работника экскурсионного бюро, где прям рассказывали там, что популярно, что по ценам. Можете перейти у нас на канале, посмотреть. Очень, интересно, я думаю, будет познавательно для тех, кто рассматривает как раз-таки отдых с экскурсиями. Мы в этом году, вот так как я говорю, тоже не факт, что будет много времени на море, тоже, возможно, какие-то экскурсии будем посещать. Если будем, обязательно все это будем снимать, конечно же, для вас. А так, для нас главное развлечение на юге – это аквапарк, это аттракционы, ну и какие-то водные развлечения. Такие дела. Так, ну и дальше что? На сувениры. На сувениры мы закладываем обычно порядка 10 тысяч рублей. Всем же нужно привезти какие-то подарочки, магнитики, специи, всякие вкусняшки. Поэтому мы на этот пунктик закладываем примерно 10 тысяч рублей. Аптечка. Тоже аптечку обязательно, ребят, в такую поездку. Нужно брать с собой аптечку. Нужно обязательно проверить, чтобы было все необходимое. В этом году видео еще не снимали, обязательно будем снимать. Если вам вот-вот уже отправляться в путь, можете прошлогоднее наше видео также посмотреть, где мы все рассказывали, что необходимо с собой взять. Здесь тоже закладывают 2000 рублей для того, чтобы перед поездкой всегда нужно проверить, все ли лекарства в сроках, все ли они есть, не закончились ли. 2000 рублей закладываю на то, что если что-то закончилось или у чего-то истек срок действия, нужно заменить. Знаете, поверьте, лучше пусть вы их купите, они у вас пролежат там 2-3 года, вы их не используете и выкинете, чем их у вас вообще там не будет. И носиться потом по Анапе, как вот первый раз, когда мы приехали, солнечный удар у меня был, меня потом начало рвать. Знаете, а у нас не было таблеток от рвоты, и вот идти на полусогнутых ногах с кружащейся головой с маленьким ребенком в коляске до аптеки, это было вообще, конечно, нечто. Поэтому аптечка – это тоже такой пунктик, который ни в коем случае, друзья, нельзя забывать. В этом году тоже видео про аптечку обязательно будет. Ну и что у нас остается? Еда в обратную дорогу и деньги на покупки в пути. Обратно с едой всегда немножечко сложнее, потому что мы снимаем отель, где есть столовая, но нету кухни для собственного приготовления пищи. Да и, в общем-то, знаете, честно говоря, в день отъезда с моря мы выезжаем оттуда вечером. Не очень хочется стоять там, проводить время за плитой, да, поэтому стараемся, конечно, купить что-то готовое, но все-таки там мы садимся, там уже жара, изначально мы садимся в нагретый поезд. И там, если вы готовы что-то возьмете, то это нужно есть вот сегодня перед сном. На завтрашнее утро не факт, что эти продукты будут живы. Поэтому мы покупаем либо шашлычок, либо какие-то готовые макарошки с котлетой, что-то, чтобы вечером вот поесть, а на следующий день все, увы и ах. И поэтому потом нам ехать еще целый день и второй целый день, потому что приезжаем мы домой тоже к вечеру. Здесь уже посложнее, здесь приходится и в пути что-то больше покупать. Но здесь в общей сложности тоже заложен 5000 рублей, это чтобы что-то купить в поезд и на станциях покупать. На обратном пути больше покупаются уже какие-то выпечки, иногда и вермишели докупаются. И на вокзалах, на станциях покупаем тоже готовые какие-то обеды, поэтому тут немножко другое получится меню, но тем не менее где-то в общем возьмем 5000 рублей на это. То, что мы закупаем в Анапе, в Витязево, и то, что мы еще потом в пути покупаем. Ну, вроде бы все мы с вами обсудили. Все, билеты, продукты, жилье, да, питание на юге, развлечения. И, в общем, если мои подсчеты верны, а я думаю, что они верны, в этом году у нас получается на поездку на море выходит 224 200 рублей, друзья. Я сейчас, когда считала, чтобы вы понимали, вот только-только перед видео буквально это, я немножечко, конечно, была удивлена. Потому что мы всегда, я уже рассказывала, мы заранее все начинаем копить, откладывать отдельно на билет, отдельно на жилье. И когда это все по отдельности и потихонечку, ты не замечаешь, в какую сумму это выливается. В прошлом году у нас было что-то порядка 170 тысяч рублей выходило. В этом году на 50 тысяч рублей больше. 224 200, округлим, пусть будет 225 тысяч. Да, конечно, мы не берем только ровно столько, сколько у нас запланировано. Мы берем с собой еще НЗ, да, там лишние 20-30 тысяч мы всегда берем на всякий случай. Но, как правило, вот тоже нас спрашивали уже, как мы тратим ровно-ровно, все или что-то остается. Как правило, у нас еще что-то остается по возвращению домой, потому что, НЗ всегда нужно с собой, друзья, брать. Вот такая немаленькая сумма у нас, друзья, получается в этом году.
Честно, я говорю, сама удивлена, да, если взять где-то за границу. Да, вчетвером, конечно, вряд ли за эти деньги можно отдохнуть 12 дней, но вдвоем так точно можно в каком-нибудь пятизвездочном отеле в Египте, в Дубае где-нибудь шикануть. Ну, в общем, пишите в комментариях, куда вы отправляетесь в этом году, сколько денег у вас уходит на билеты, сколько в целом уходит на отпуск. Будет очень интересно почитать ваше мнение, ваши затраты. Обязательно всем ответим. Видео будут остальные по подготовке к морю теперь выходить чаще, как я уже сказала. Естественно, будет все обсуждаться. Аптечка, продукты, покупки, всякие лайфхаки. Все будет. Так что, если не подписаны на наш канал, обязательно подписывайтесь, врубайте колокольчики. Ну и все. Всем, как всегда, огромное спасибо за просмотр. Мы с нетерпением будем ждать ваши лайки, комментарии. Ну и до новых встреч. Пока-пока.